Ну вот. А теперь вторая, скажем, попытка, другие условия. Малина. Сверху малины положены сухие доски. Ну, более-менее сухие. Все остальное точно такое же. Так, где-то у нас банка. Вон она. Ага, птичка потухла. Ага, загорела. И тоже могла намочена. Ну, теперь посмотрим, как в таком варианте дело пойдет. Малина также была сырая. Ну, в общем, пар и дым свидетельствует о том, что огонь там внутри происходит, имеет место быть. Ага, вот уже и сверху показался. Пламя проскакивало сверху. Вот, снова. Ну вот время сейчас 25 минут 4-го. Посмотрим, что сейчас.
как себя поведет костер. Ну, думаю, при таких условиях, то есть сначала мелочь была наложена, а потом уже более-менее доски сухие, потому что это все-таки не свежее дерево. Они хоть тоже на земле лежали и под снегом, некоторое время лежали, и сыро было, но все-таки это уже не свежее дерево, то есть более-менее сухое. Ну, вот сами видите. Пусть пока горит, а я пойду другими делами пока займусь.
Ну, в принципе, я думаю, более чем исчерпывающий за себя результат говорит. Поэтому продолжать снимать данный видеоролик смысла нету, так как довольно-таки прекрасно разгорелся костер. Поэтому всем удачи. Вот еще один, так скажем, более легкий, конечно, но тоже довольно-таки сложный способ. Ну, в смысле, я имею в виду сложные условия. Холодно и полусырые дрова. Ну, без всякой растопки, просто баночку воткнул и готово. Все, всем удачи. Кому нравится, пользуйтесь данным способом.